нам в Ларус наша Маша, наша вышивальщица, уже, как говорится, со стажем, наша мастерица принесла на оформление такую картину. Я просто в шоке от нее. Смотрите, она же ведь живая. И бисер, но он мерцает. Я вот сейчас, жалко, что блики тут, но... Вот, и теперь вот общий план. Машенька, сколько ты вышивала эту картину? 3 недели. 3 недели. И что, тебе вот облака нравятся, да? Вот, а правда ведь... Вообще картины Эдельвейса очень хорошие. Рекомендую всем брать и вышивать. Да? Ну, хорошо. Так и будем делать. Класс.